Краденое солнце, Корней Чуковский. Солнце по небу гуляло, и за тучку забежало. Глянул Заинька в окно, стало Заиньке темно. А сороки-белобоки поскакали по полям, покричали журавлям. Горе, горе, проказил, солнце в небе проказил. Наступила темнота, не ходи за ворота. Кто на улицу попал, тот бегущий пропал. Плачет серый воробей. Выйди, солнышко, скорей. Нам без солнышка обидно, в поле зернышка не видно. Плачут зайки на лужайке, сбились бедные с пути, им до дома не дойти. Только раки пучеглазые по земле во мраке лазают, да во враге за горою волки бешеные воют. Рано-рано два барана застучали в ворота. Тра-та-та, тра-та-та! Эй, вы, звери, выходите, крокодила победите, чтобы жадный крокодил солнце в небо воротил. Но мохнатые боятся. Где нам с этим сражаться? Он и грозен, и зубат, он нам солнце не отдаст. И бегут они к медведю в берлогу. Выходи-ка ты, медведь, на подмогу. Полно лапу тебе лодыри сосать. Надо солнышко идти выручать. Но медведю воевать неохота. Ходит, ходит медведь круг болота. Он и плачет, медведь, и ревет. Медвежат из болота зовет. Ой, куда вы то статяты сгинули? На кого у меня старого кинули? А в болоте медведица рыщет, медвежат под корягами ищет. Куда, куда вы пропали? Или в канаву упали? Или шальные собаки вас разорвали во мраке? И везде и на поле бродит, но нигде медвежат не находит. Только черные совы и чаще на нее свои очи таращат. Тут зайчиха выходила и медведя говорила. Стыдно, старому медведь, ты не заяц, а медведь. Ты поди-ка косолапый, крокодилы и старапы, разобьи его на части, выбей солнышко из пасти. И когда он опять будет с нами сиять, малыши твои мохнатые, не лежат на тот стопятый, сами к дому прибегут. Здравствуй, дедушка, мы тут. Встал медведь, вручал медведь, и к большой реке побежал медведь. А в большой реке крокодил лежит, и в зубах его не огонь горит. Солнце красное, солнце краденое. Подошел медведь тихонько, толканул его легонько. Говорю тебе, злодей, выплюнь солнышко скорей, а не то, гляди, поймаю, пополам переломаю. Будешь ты, невежу, знать, наше солнце воровать. Пропадает целый свет, а тебе и горя нет. Солнце не смеется, как ты дерево трясется. Если только захочу, ну я проглочу. Не стерпел медведь, заревел медведь, и на слово врага налетел медведь. Уж он мял его и ломал его. Подавай-ка сюда, наше солнышко! Испугался крокодил, завопил, заголосил, а из пасти зубастой солнце вырвалось, в небо выкатилось. Побежало по кустам, по березовым местам. Здравствуй, солнце золотое, здравствуй, небо голубое. Стали пташки щебетать, за букашками летать. Стали зайки на лужайке куркаться и скакать. И глядите, медвежата, как веселые котята, первым дедушке мохнатым толстопятые бегут. Здравствуй, дедушка, мы тут! Рады зайчики и белочки, рады мальчики и девочки. Ну, спасибо тебе, дедушка. За солнышко.